это водяру с водярой мешает. Водяр как может. Саша. Ты знаешь, такой доливает, ну, собственно, все. Готово. Так, сегодня мы решили приготовить настойку. Завали ебал. В 4 утра, и мы встречаем рассвет на вышке. Такой офигенный восход. Пойду, водки найду. Пойду, водки найду. Пойду, водки найду. Водки найду, водки найду. Пойди, водки найди. Пойди, водки найди. Пойди, водки найди. Водки найди, водки найди. А на море по колено, следуя южной традиции. Пьет провинция, друг другу бьем лица. Потом на танцы, там диджей ставит R&B. Малышки крутят попками, и мы вот они. Значит, наш прикид не катит, или мы сильно обхуячены. Слышь, накачаны, не городи хуйню. Это ж мой район, я тут так живу. А ну-ка навались, братва, на раз-два. Запакуем охуевшего быка всемиром на одного. Такие, как он, нас бесит. Может быть нечестно, зато весело. ППС будет пресс, арест. Но нам похуй, с нами Паша КМС. Тяжеловес, проверка документов, слово за слово. Слышь, ты клоун, звездастый, расслабься. Хули ты меня тычешь, псина своей ксивою. Он меня в дубиной врыло, но и покатила. Победа по-любому за рабочим классом. Они нас травят беспонтовым слезоточивым газом. Но мы не лыком шиты, мы как питбули. Хапанули на своем веку, ну а хули. Развалили этих по форме, и все в норме. Жизнь, она как скачки на ипподроме. Это южный гангста-щит. Пить все, что горит, курить все, что дымит. Налить граненый стакан до краев. Пить до дна, не видеть берегов. Градусы для радости, осушаем тару. Брат, добавим оборотов земному жару. Отдыхают виски, текила, бренди, водочка. Вот что у нас в авторитете тут. Правильный вкус плюс состояние. Водка наше народное достояние. Цени олдскул, Вася, не ведись на моду. Не-не-не, тебе. Поставь. Первый литр. Наша сила, как на Ямайке негры курят ганджу бас. Так и у нас прет газ сквозь. Сколько мною выпито, этим можно заправить ракету. Водка не помеха моему авторитету. Прямой наводочкой, снаряды с водочкой. Закусон, лимончик, либо черная икорочка. Это когда есть денежки, а когда на мели без причуд. Сели, разлили и ёбнули. Лайф с синим пламенем, как в аду. Ну чё по 50? Тогда пойду водки найду. Давай. Пойду, водки найду. Пойду, водки найду. Пойду, водки найду. Водки найду, водки найду. Пойди, водки найди. Пойди, водки найди. Пойди, водки найди. Водки найди, водки найди. Как угодно, отдыхаем от работы. Изо всех сил с воскресенья до субботы. Блэка с лямками, убитая трикошка. Соседи нехорошие, дебоширы да наркоши. Заливаем водки водкой, все слажено четко. За второй Вовка, по карманам мелочевочку. Плевать на закусон, хватило бы на водочку. Тут у нас вообще нулевая перспектива. Молодые в криминал, старики хуярят синьку. Мы забили на политику, пропиты телеки. Мы за Володю президента, против Америки. У нас есть интеллигентные персонажи. Инженеры, учителя, есть профессор даже. Все заливают горькой непомерную тоску. Проклинают паскуд, угробивших страну. А я беру ветхую гитарку в руки и лобаю темки плейлист от битлов до мурки. Урки любят круга, интеллигентом Элвис Пресли. Одна песня, квасим вместе, еще по 200 паленого суррогата. Коля из Сургута, бычара рогатый. На себя одеяло переходит на угрозы. Да ебал я в рот весь уголовный розыск. Да у меня отсиженных, как у вас прожитых. Да у меня коны в мэрии и на таможне. Я вас всех перехуячу, один против подлых. Веселое кино, я разливаю водку. Он засучил рукава, я достал монтировочку. Нахуй пить, если не умеешь держать середочку. Нагана в ужасе, в душу скушал больше литра. Чё шумим, купе? Да Колю что-то клинит. Да пошел он нахуй. Коля, иди нахуй. Он рвет на груди единственную рубаху. Вдруг Коля ловит ступор, в глазах ужас. Появляется его жена. Я
тебе покажу сейчас. Люба женщина суровая, никто не станет спорить. В горящую избу поезд на ходу остановит. В руках у Любы каталка для раскатки теста. Тебе что, паскудник, жизнь стала тесно? Не выбирая место, наносит тяжкие телесные. Коля ставит блоки, но защищаться без понту. У бедолаги проблемы, льется кровь. Мужики между собой. Это настоящая любовь. Колян валит, Люба за ним, удары с проклятиями. Падла, будешь знать, как распевать с приятелями. Я в стакан раздражаюсь пустому дну. Пойду я, мужики, Куда? водки найду. Так, мы на даче, и второй день подряд, и ночь, короче, льет дождь. Все небо затянуто свинцовыми облаками. Ваньку участок затопило просто нафиг. Вот такая фигня у нас творится. И, в принципе, в галошах пройти уже нельзя. Поэтому мы сделали небольшую дорогу. Я сейчас пройду по ней, потом покажу, как она выглядит сбоку. Надеюсь, там все видно. Блин. Я не против, блин. Даже подскользнулся. Лови. Ты что-то снимаешь? Да. Вот такая дорога. Сейчас обратно пройдем. Смотри, сейчас его не потопить, Миша. Он не хочет жить. И в принципе в галошах уже адекватно можно пройти. Теперь вид от первого лица. Я уже нафиг весь мокрый. Юрыч бежит. Самое скоростное прохождение трассы, но я снимаю, поэтому пройду медленно. Я ебал этот раз сам. Ой, блин, вот эта фигня очень скользкая. Лавочку уже перекосили, но есть кресло. Вон чайник летает. Раздолбали чайник. Это кораблик. Какой ты, блядь? Блядь! Юрыч опять бежит. Верни, пожалуйста, верни. Изи, Герман. Герман упал! А я изи. Ну, хоть коленки промочила, не это. Ой, вода! Ой, вода, ты чуть только заметил. Да, я не замечал, что здесь вода. Герман распидорасил трассу. Я сейчас трассу поправлю. Да отъеби здесь, кастрюли лучше работают. Я хочу показать ее сбоку. Я не знаю, получится мне это или нет. Вау! Давай, Жандос. Здесь вообще стрёмно. Саныч, оставь эту хуйню. Слышь, ты. Подожди. Вау! Доставай, доставай. Ну, короче, галоши мне надо менять по-любому, потому что этим совсем крышка. Ой, блин, не получилось с камерой. Ладно, самое скоростное прохождение. Давай, я тебя снимаю. Если ебаной, то... Я ебал, трюк. Смотри, стилевать. Помню, было мне 10 лет, и я копил на новый велосипед. Я жил лишь этой мечтой, пока когда раз не встретился с тобой. Ты меня поразила, погулять
с тобой весь день летали. Давай, Саша, гордость наша, при поддержке, Макс. Когда мне было 15 лет, и я копил на новенький мопед, я жил лишь этой мечтой, пока как-то раз не встретился с тобой. Ты меня обворожила на дискач попсовый, пригласила напитков много разных было. Ты меня в ту ночь уговорил. Гали-гали, пара трупер, нам с тобою было супер. Супер 8, гали-гали, мы с тобой всю ночь летали. Гали-гали, пара трупер, нам с тобою было супер. Супер 8, гали-гали, мы с тобой всю ночь летали. Летали. Не, я знаю, ты короче, чисто в жопу так запихни. Как скрин сделаешь. А, ну все, врубай. Ты еще хочешь прикрутить стык? Стой, стой, дай ему А так и знай. Макс, дай ему первый. Ванек, переверни его нахуй. Саныч, месть давай, месть. Кидай его прогибом. Только не в меня, я снимаю. Ванек, херач! Херач, Ванек, Ванек! Блять, они ушли из камеры. Мокренький, блядь, Ванюк. Надо их принять, блядь. Суток, друзья. Жопу покажи. Жопа? Нет, жопа сухая. Жопа сухая. Это главное. Ой, блядь. Да, печенье. Да. Настоящий рубль поделаешь. Ну чё? Итак, сегодня суббота, и мы решили сходить в лес, пожарить сосиски, хлебушек. Сделали костерчик. Это Стигл Продакшн. Такой костерчик получился. Пару нас мы чем. Диван притащили с помойки, чтобы можно было посидеть. Вот веточка, которая застряла. Вот там. И пацаны. Герман пытается угнать мой велик. А, нет, он его просто ставит. А пацаны деревяшечек принесли. Красавчики. Герман нашел 2 гриба. Надо их тоже пожарить. 2 гриба. По фану. 2 гриба! А Миха жрет. Бывает. И не делится. Говнюк. Ты не будешь есть. Ау. Ты не Ну будешь. костер, бля, палит, пипец. Я не обедал. Бля, не надо, не надо говорить, у меня глаза почему закрывают. Ой, это, вспомни, как на так упали. Ой! Короче, я снимаю видос на то, как мы на вышке. Смотрите, Рассвет. Мы с Ваньком залезли на самый верх вышки. Короче, все-таки это случилось. Спустя столько времени нашего руфа. Опять эта же вышка. Но рассвет мы еще не снимали. Ванек, сними рассвет. Вот между нами. Вот, это рассвет. Сколько время? Часа 4. Да, 4 утра. И мы встречаем рассвет на вышке. Офигенный восход. Пацаны внизу. Не знаю, их походу не видно. Жалко, нельзя, короче, передать этот. Ну, мы сейчас на высоте где-то, метров... Тьму не бомбит. Тема бомбит, но им реально не понять всего этого. Да, не хотят спать. Мы на высоте, как и всегда, Да. как закат виден. Мы красавцы. На этом видео заканчивается. Да. Всем удачи, всем пока.